Бросила бы своего парня за 17-й iPhone? Ну да, конечно, потому что я считаю, что это намного важнее в жизни, чем мужчины. Типа, хороший телефон, он намного полезнее и, в принципе, больше нужен, да. А мужчина не нужен? Ну, выбирая между айфоном и мужчиной, конечно же, я выбрала бы айфон. Бросили бы своего парня за 17-й iPhone? У меня муж. Мне уже не вариант. Не вариант? А вы бы бросили свою девушку за 17-й iPhone? Нет, она мне Бэху X5 пообещала. Бросили бы своего парня за 17-й iPhone? Нет. Пусть оплатит мне налоги до конца жизни, и я его брошу. Бросили бы своего парня за 17-й iPhone? Да. Совсем его не жалко? Ну, чуть-чуть, есть немножко, но 17-й. Мне просто, знаете, как побитый мой, лучше, новый. За 17-й? Нет, а вот, за MacBook, например, Pro в максималке. Да нет, конечно, ни в коем случае, что я вас умоляю, это все материальное, это все, оно есть, нет, без разницы. Бросили бы свою девушку за 17-й iPhone? Нет. Нет. Как можно променять любимого человека на какую-то вещь? Что это? Это какой-то цирк, по-моему. А мне девушка сама дарит айфоны, поэтому зачем мне ее бросать? Нет. Потому что он стоит намного дороже, чем 17-й iPhone. Бросили бы свою девушку за 17-й iPhone? Всегда бросил бы. Любую. За все, что угодно. Нет, у меня муж, и я не брошу его. Конечно, нет. Любовь важнее всего. Да. Бросила бы. А у вас есть парень? Да. Я его сейчас брошу. Нет, конечно. Мне не нужен 17-й iPhone. У меня есть 11-й, мне хватает. Нет, любовь дороже денег. Нет. Ну, я бы подумала. Ну вот вам и опрос быстренький. Такое ощущение, как будто бы 50 на 50. Я точное количество не считал, потому что там и парни, и девушки отвечали, кто да, кто нет. Соответственно, там и женщины, по-моему, да, семейные, там с мужьями и так далее. То есть там я точно не считал, может кто-то, если посчитал, напишите в комментариях, там 50 на 50 получилось, или больше в перевес в кого, в женскую или мужскую сторону. То есть видно было, что отвечают и некоторые мужчины, что да. Хотя там это, по-моему, очень редко было, там, по-моему, пару человек всего ответило, а из этих, там, по-моему, молодые девушки были, их ответило гораздо больше, которые бы да, за 17-й, все. Продала бы и задницу свою запросто. Хотя действительно там вот этот один-единственный сказал, что все это бред, это все материальное, которое никогда не заменит тебе живого, нормального, если мы говорим, человека и хороших отношений, теплых и так далее. Откуда эти люди знали и говорили, в 40 останешься одна с котом? Откуда они знали? Вот откуда? Почему сладенький? Это просто статистика такая. Тут не то, что кто-то прям 100% знал. Просто такая статистика, и все. И обнимайся со своим котом. Ой, я такая иду, думаю, что я такая современная, молодежная, такая вся крутая, знаю, что такое сексен, бабка Грэнни, йоу-йоу-йоу. А потом я выпила смузи, и ко мне пришло озарение. Смотрю я на этот стаканчик и думаю, какой же контейнер для заморозки ягод мне для чая будет. И тут я поняла, что я просто бабка старая. Почему сразу, если по факту бабка? Знаю таких людей, которые, у них такое как-то чуть ли не с рождения, что они что-нибудь такое сразу материальное, давай там под сахар, под соль, не знаю, под что-нибудь еще, какие-нибудь контейнера. Почему бы и нет, если оно придает удобства? Меркантильная шлюха. Ей нужны только деньги и больше ничего. Вопрос к мужикам. Какого черта вы смотрите, пишете, зовете на свидание? Если ты живешь на зарплату 50 000 рублей, это не значит, что та, которая просит у тебя купить ей что-то, что она меркантильна. Может быть, ты просто до нее не дорос. Ты хочешь самоуверенную бизнес-леди, полный фарш, сиськи сделаны, живот подтянутый, не малолетка. При этом для тебя она сразу, да она много хочет, она меркантильна, да она... Слушай, откуда она деньги берет-то на себя, чтобы быть самодостаточной, красивой? Ты почему-то ей на это деньги не дал. Она сама как будто бы заработала. Не надо ей
писать, придумать, что она меркантильная и она хочет потратить твои денежки на капучино или на, блядь, салатик за 700 рублей. Она сама себе купит. Так ты лучше напиши той, которая будет благодарна за твои 50 тысяч рублей и на которую ты вообще копеечки тратить не будешь. Да, она, конечно, рассуждает так себе, ну, в смысле того, что она общается, там, мат-перемат, у нее как-то это, хоть и сама не мега красавица, на мой вкус, но логика в этом есть, потому что надо искать человека под свой уровень по-любому, потому что понятно, что если действительно там какая-нибудь бизнес-леди, а я просто, ну, среднестатистический как бы человек, зарабатывающий в России, допустим, какую-то среднюю зарплату, то понятно, она, допустим, раза в 2 будет больше иметь. Ну, понятно, что мне лично самому было бы некомфортно с такой вообще что-то крутить, кроме как если ширь-пырь и все. Ну, если бы и то с такой, вряд ли, если она сама бы только захотела, получилось бы. Ну, в общем, так, логика в этом, здравый смысл есть, потому что тут вообще в целом, да, надо под себя искать. Но в то же время, когда они, некоторые такие особы подобные, тоже на камеру говорят, что я хочу миллионера, а у самой при этом за душой ни гроша, вот это вот бред, конечно. Мне 32, я не замужем, детей у меня нет, уже 2,5 года у меня не было никаких отношений, и это мой осознанный выбор. Иногда меня даже пугает, насколько мне хорошо одной, и я понимаю, что соглашусь на отношения только в том случае, если рядом с этим человеком мне будет еще лучше, чем сейчас. А сейчас я действительно счастлива. Конечно, в Казахстане, откуда я родом, такое не понимают. Родные мне раньше говорили, пора замуж, пора рожать. Но любовь — это же не задача, которую можно просто вписать в список дел на месяц. А вступать в отношения только потому, что так надо, я не собираюсь. Сейчас я сфокусирована на самореализации, на своих целях. Я строю свою карьеру в IT, строю свою жизнь в Нью-Йорке и много времени посвящаю тому, чтобы лучше узнать себя. И чем лучше я себя понимаю, тем яснее вижу, что раньше я делала выбор неосознанно. В 32 уже сложнее просто слепо влюбиться. Я смотрю на ценности человека, на его планы на жизнь, отношения к семье, к людям, к миру, вплоть до политических взглядов. Потому что именно из таких вещей складывается совместное будущее. И если честно, внутри я уже приняла оба возможных сценария, что может я встречу своего человека, а может и не встречу. И меня не пугает ни один из них. Ну, то, что с человеком, с которым ты выстраиваешь именно здравую семью, а не просто ширь-пырь, да, конечно же, с ним должно быть лучше, чем без него. Ну, в смысле, да, если с этим человеком у тебя жизнь становится приятнее, веселее, и вообще, в общем, лучше, действительно, а не напряжнее она становится. Ну да, вообще, как бы все должны так и искать себе партнера. Если мы говорим, говорю, опять же, за семейные отношения, там, дети, семья, вот эта вся история, то да, должно быть с партнером лучше. Чем если с ним хуже, то, конечно, нафиг такие отношения, я тоже такие не хочу. Ну, а так все понятно, Нью-Йорк, там, пальцы не пальцы, ну, вот найдешь себе американца какого-нибудь. Дейтинг-приложение. Девочки, кто был? Кто ходил на свидания с дейтинг-приложений? Короче, у меня в опыте, наверное, где-то 3-4 свидания. Я давала шанс этому способу знакомств. Но это полный пиздец. У меня есть правило. Я на первую встречу буквально выделяю минут 20, как правило, это прогулка с кофе, быстрое знакомство и все. То есть за эти 20 минут в целом я уже могу понять, что душный чувак или нет. Потому что не дай бог оказаться в ресторане и часа 2 сидеть, блядь, с душным чуваком. Но это было не вывезу. Ну, короче, мы встретились, гуляем. Он сразу начинает спрашивать, а чем ты занимаешься? А как ты зарабатываешь? У меня отец полжизни работал в виртуальных компаниях. И у меня по приколу, особенно если я понимаю, что мне сразу мужик, в целом не сильно понравился, я начинаю прикалываться и так далее. Это мне подружка научила. А я ему говорю, я похоронный агент. Девочки, он как возбудился. У него глазки-то как заблестели. Он давай сразу спрашивать, а вы же там много зарабатываете, да? У вас же поток постоянных клиентов. А если не секрет, вот сколько в месяц у тебя выходит? Расскажи, сколько? Блять. Я ничего более антисексуального не встречала, чем мужик, который возбуждается от того, что ты работаешь похоронным, агентом. Что-то минут 10 еще походила, сделала, поприкалывалась, ушла домой и поняла, что нет, никогда больше в жизни никаких дейтинг-приложений. Вот это искусственное знакомство в дейтинге я не могу, я не хочу, я не буду. Все, на этом, и попытки закончились. Ну и нам вообще абсолютно похер, закончились у тебя попытки или нет, вообще абсолютно по боку. Еще такая тоже хамоватая, видно на пальцах, то есть она сама с собой так позволяет. Я представляю, как она с человеком общается, тоже у нее мат-перемат. Я понимаю, что мужчины там тоже особенно между собой так общаться могут. Но как-то, не знаю, мне когда я слышу от женского пола, для меня режет слух как-то. Не знаю, как-то
понежнее, как-то по-другому она должна как-то общаться, что ли, более как-то меньше использовать. Только в нужных местах, если его использовать, да, матерные слова, а не просто как речь. Но опять же, и ноль суждения, это ее жизнь, как хочет, так и да. А так, как будто бы вот в реале лучше знакомиться, как будто бы не может быть точно такого же. Где, как бы, гарантия? Точно так же к тебе бы подошел какой-нибудь парень там познакомиться, либо вдруг, хотя, мне кажется, такая никогда не подойдет знакомиться сама. И то же самое, он бы начал тебя спрашивать, и ты бы начала ему заряжать про похоронное агентство. Видно такая, да? Прикол вообще просто. А когда, главное, они спрашивают, какой у тебя доход, а сколько у тебя выходит, чем ты занимаешься, это норм вопроса, я так понимаю. А когда им то же самое задаешь, как будто бы, вот, опять же, двойные стандарты. Какое приданное ждет моего будущего мужа? Я девушка все-таки не бедная. Начнем с финансов. У меня есть вот такая копилка. Да, суммы пока там небольшие, но до встречи с тем самым, я думаю, накоплю. На первое свидание нам хватит. Да, салатик Цезарь мы сможем на эту сумму заказать. Далее это мои книги. Такие вот у меня маленькие книжечки. Будем вместе читать. Если мой будущий муж читать не будет, то книги можно использовать для спорта. У меня сейчас руки отпадут, уже начинают трястись. То есть можно книгу использовать как гирьку. Очень многофункционально. Далее у нас имеются личные дневнички. Это часть, которую я только сейчас использую. Личные дневнички, чтобы будущий муж мог понять мою тонкую душевную организацию. Я рукодельница, поэтому вышиваю свой портрет. Пока что только до. Вышивала я это больше месяца. Портрет планируется очень большой. Я думаю, что к свадьбе наших детей я довышиваю. Но, значит, подарок мужу уже готовлю. Вот это видели? Таких штук у меня много. Я полумарафонец, поэтому медальки, вот это все, это тоже все достанется будущему мужу. Как видите, женщина с приданным, я не знаю, кто может вообще от такого отказаться. Ну, в любом случае, юмор по жизни — это хорошо. То, что она такая вроде бы с виду юморная, это, конечно, все прекрасно. Да, приданная прям пушка. Советы 40-летних, как сделать мужика счастливым. Короче, мой первый совет, что можно и нужно писать мужчине самой. Потому что... Ну, это на каком этапе? Это вы уже встречаетесь, либо еще он с тобой ухаживает, либо вы живете вместе. В каком этапе? Да всегда, без разницы, какой этап. В целом, как бы у нас как девчонки думают, что он должен со мной бегать, он должен мне написать первый, он должен. Как бы, а мужчина на вот той стороне, на том берегу, он вообще не понимает, он нужен, он важен, он понравился. Тем более их эго, вот это вот бедное эго. Или таких же еще 10. Да. Ну, короче, это такая часть для мужчин уязвимая, особенно 100%. Сейчас. Вызови такси, подари цветы, подари дом, подари машину. Они вообще уже не поймут, что нужно-то для женщины. Поэтому сложно подарить BMW, понимаю. Это, пожалуйста, в другой чатик отправлять. Короче, сложно. Ну, вот та вторая в белом, конечно, более здраво размышляет. Все-таки, да, поэтому, естественно, мужчины тоже такие же люди и такие же хотят и внимания, и отношения хорошие, и все остальное. Все, что и эти требует обычно. Какой кринж. Я сейчас листала заметки свои. Мне попалась заметка вот такая, где я пишу своему бывшему на полном серьезе, девочки, как со мной нельзя обращаться, как со мной можно, что мне нужно внимание, что мне хотя бы день в неделю нужно уделять без телефона. Просто такие элементарные вещи, так вежливо, чтобы, не дай бог, не задеть его раненое эго. Боже мой! Прошло 2 года. Я сейчас не понимаю, почему я не сказала просто «иди». Миленькая моя, если ты сейчас занимаешься такой же херней, пожалуйста, отложи телефон. В мире огромное количество, ну, тут я, наверное, загнула, конечно, количество осознанных, эмоционально зрелых мужчин, которым не нужно ничего объяснять. Они тебя любят просто потому, что ты есть, просто берегут, заботятся, каждую свою свободную секундочку хотят провести с тобой. Любите себя, цените себя и шлите нахер всех, кто этого не делает. Ну, в общем, вот, очередная, типа, просто любите меня за то, что я просто существую, да? А я тоже бы так же хотел бы, и все мы, я думаю, так хотим. Просто за то, что я существую. Но так не бывает в отношениях. В отношениях это всегда работа 50 на 50. Если кто-то один что-то делает, а другой это просто принимает, но не отдает, да нафиг ты нужна такая. Ну, а так, конечно, она такая себе. Видно, что это только дурачок к ней какой-то приклеится, который действительно будет все там пытаться делать в надежде, наверное, или засадить, или что, а когда засадит, просто опрокинет ее и все. Меня заблокировал парень, мой подписчик. Что со светом? Значит, написал мне парень.
парень молодой. Он, привет, как дела, давай познакомимся, то да сё. Я ему говорю, сына, ты понимаешь, как бы, я тетя взрослая, я сейчас найду твою маму и скажу, что ты балуешься. У меня аж нимб какой-то засветился. На что он говорит, тебе 34 года, а мне 30, мы могли бы, как бы, быть парой. Я говорю, окей, сына, смотри. У мамы 2 детей, 15 лет и 12 лет. То есть ты готов морально, материально, это важно, мои хорошие. Ты готов, возможно, мы на тебя посмотрим и возьмем тебя в нашу семью, потому что настрой ты один. На что он мне ответил? У детей есть отец, почему я должен буду тратить свои деньги на чужих детей? Пусть он платит алименты, и все. И он меня заблокировал. Девочки, со мной такое впервые. То есть, пацаны, если вы... Да ё-моё, нимб светится и светится. Если вы хотите каких-то отношений с женщиной, у которой есть дети... Я не говорю про себя, я говорю в общем. Вы же должны понимать, но ты должен быть мужиком просто. Мужик сказал, мужик сделал. Ты что будешь делить, кто купил продукты, или кто заплатил за свет, или кто больше в унитаз слил воды? Вы что, вообще угораете, что ли? Все, он потерялся и меня заблокировал. Не я его, а он меня. Значит, мы не пара, мы не подходим друг к другу. Вот и все. Ищите равных себе. Конечно, она вообще на приколе общается, 30 лет, и ей 34, и она сына говорит. Молодой. Как будто бы, ладно бы, написал бы ей 24 года, да? Парень. Ладно еще. 4 года. У меня жена была 5 лет на меня старше. Вообще никакого ощущения, это то, что 5 лет промежуток. Со второй там тоже пожил, ровно такая же разница, ровно 5 лет, то же самое. Нифига никто ни разу мне не говорил, что какая-то там разница сына или что-то. Она несет фигню, молодой. Ну да ладно, не в этом фишка. Просто если бы она заранее сказала, как ты заранее скажешь? В анкете писать, что у тебя 2 детей. Потому что он-то с тобой зазнакомился, думал, что сейчас тебе присунет, как говорится, не по-детски. А тут у тебя 2 детей, и, естественно, правильно он соскочил. Есть отец, пускай алименты платит, да и вообще и в общем. И вот опять же, очередная, говорит, в нашу семью принять. Так если у тебя уже есть семья, твои, как они сейчас пишут, я видел в соцсетях, это от дебилов оберег. А таким и пишут, и живи со своим оберегом. Что ты вообще на сайте знакомств сидишь, кого-то там выискиваешь. Живи, раз это оберег, они просто это апеллируют тем, что, только дебилы, дураки не клюнут, как раз таки это оберег. А вот адекватный, настоящий мужчина без проблем хоть с 5 детьми возьмет, потому что я ж вообще такая прекрасная. Да, конечно, угорают они. А как сделать так, чтобы мужчины сами к тебе подходили, с тобой разговаривали? Хочешь лайфхак? Да. Короче, показываю лайфхак. Вы заходите в любое место, где есть мужчины. И, значит, вот так вот заходите, и ваша задача в голове посчитать, сколько их в помещении. То есть, мы заходим, и вот так вот, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В голове просто считаем. Мужчины в этот момент думают, что вы смотрите только на него. Вот конкретно, больше ни на кого. Ты поняла, да? А в чем, знаешь, проблема? В том, что над женщиной, я тебе сейчас покажу, как заходит в кафе, вот так. А нужно, поняла? Зашла, остановилась, посчитала в голове. Каждый из них подумал, что ты смотришь на него. Отпали женатики, отпали какие-то там голубятня какая-то там, еще что-то. И потом один из них, девушка, не хотите кофе? А ты такая, ой, я же как раз кофе и хочу. На мужчин надо смотреть. Они очень любят, когда на них смотришь. Это я, кстати, знаете, где научилась? Я танго занималась. Там вообще люди не разговаривают. Там тебе мужчина предлагает танец взглядом. Если ты не хочешь с ним танцевать, ты уводишь глаза в пол. А если ты хочешь с ним танцевать, ты продолжаешь смотреть ему в глаза. Вот такой вот танговский лайфхак. Он не раз меня приводил к отношениям.
Не могу сказать, что я сейчас, сука, сильно довольна, но может у вас по итогу выйдет что-то другое. Ну, лайфхак-то получается говно, потому что вот она сама сказала в конце, что ее привело, это и приводит к плохому. Ну, а так я слышал, что в танцах такое есть, и, возможно, это действительно на кого-то работает, и произвело бы какое-то впечатление, ну, на меня нет. Мне абсолютно было бы пофигу. Если бы я сидел, да мне вообще по боку. Ну, зашла, это ж было бы сразу видно. Я бы, наоборот, увидел то, что стоит головой какая-то, крутит и все, что-то выискивает. Пофиг абсолютно. Вчера впервые за год почти что сходила на свидание, и это было ужасно. Мы познакомились не в дейтингах, а познакомились на мероприятии, где я была как самый специалист. Он просто как пришел послушать. Ну, короче, после этого мероприятия пошли куда-то гулять, и вот я не знаю, как люди влюбляются во взрослом возрасте, потому что ну как-то все не то и все не так, какой-то кринж. Вот вроде сначала было нормально, потом ты думаешь, ну человек тупой или это у него такое чувство юмора? Причем у меня тупое чувство юмора. Я люблю такие шутки, но тут я реально не понимаю, это он тупит или он тупой? Боже, это ужасно. Я не знаю, кто придумал отношения и зачем они вообще нужны. Вроде и хочется, а вроде, боже, нет, это ужас. Интересно, конечно. Не хочется остаться одной, но с такими персонажами дело иметь тоже не хочется. Ужас. Где вы знакомитесь? Так вон же у тебя кот, сиди с котом, что ты трогаешь вообще каких-то мужчин, знакомишься с ними. Просто говори, я не знакомлюсь, и обнимайся дальше с котом. И вот тебе еще заведешь 2, 3, 5, и будет все норм. Никто тебе не будет мозги делать, потому что по тебе ж видно, как ты рассуждаешь, что ты сама недалекая, и тебя все там, то юмор не такой, то еще что-нибудь. Ну, понятно, что это бывает, но вот так сразу на камеру кого-то там обгаживать, ну, такое себе. Я влюбился в девушку, у которой проблем больше, чем у меня. И за полгода я потерял деньги, нервы и свое здоровье. Потому что моя жизнь постепенно превратилась в решение ее проблем. Я забил на свой бизнес, на тренировки, на нормальный режим. Мне казалось, что если я решу ее проблемы, устраню этот маленький недостаток, казалось бы, в этом идеальном человеке и в этих идеальных отношениях, мы сможем построить с ней нормальную семью. А у меня точно получится это решить, ведь я настоящий мужчина. Ведь казалось, у нас такая сильная химия, и это не просто отношения, это судьба, которая послана свыше. И страшно все потерять, ведь ты никогда больше не встретишь такого человека. И проблема-то не в том, что ты хочешь помочь, а в том, что ты растворяешься в другом человеке. И тогда это уже не любовь, это зависимость. И чем больше ты вкладываешь, тем больше ты стараешься, тем страшнее все потерять. Ведь если я сейчас сдамся, а оставалось совсем чуть-чуть, все, что я вложил, оно пропадет никуда. Только в какой-то момент я понял, что проблема-то не у нее, проблема у меня. А ей всегда было достаточно хорошо в своем болоте, и она не хотела ничего даже менять. И все, что я вкладывал, все, что я делал, было нужно не ей, это было нужно мне. Такая у меня извращенная картинка любви и способ получения эмоций. И только поняв это, я начал задавать себе вопросы. А зачем? А как я могу по-другому? Тогда подотпустило. Каждый человек может спасти себя только сам. И направив те же силы на свою жизнь, тогда вы сможете построить нормальные отношения. А вот же хорошо, что я такой человек по жизни и с рождения, генетика такая у меня или что там, я не знаю, что я не влюбляюсь, не в омут головой, не растворяюсь ни в ком. И вообще, у меня настолько какой-то защитный механизм, мне, чтобы влюбиться в человека, я просто не знаю, что должно произойти. Должно быть как в фильме, какая-то таблетку мне дали, что-то мне подмешали, стрела какая-то любовная, как в этих фильмах там или где-нибудь там. Нет, ни разу у меня за жизнь не было такого. Потому что я вообще, особенно на первых этапах, я очень четко наблюдаю за человеком, что он может выкинуть, и никогда не кидаюсь в омут. Нафиг оно мне надо? Чтобы вот так вот что-то там профукать, как он говорит, бизнес или что-то еще там, да и вообще свою жизнь, ну, такое себе. Поэтому у меня как-то это с рождения предохраняет меня, наверное, моя же психика. Мне надо прям уже начать жить с человеком, прожить какое-то время. И то я даже ему и в этом случае на 100% доверять не буду, и не буду в омут головой падать. Ну, то есть мне не надо, чтобы жить с человеком, как-то в него жестко влюбиться, раствориться, прям сохнуть по этому человеку, чтобы начать с ним жить, начать с ним строить семью. Мне это не обязательно. Ну, я, кстати, видел на своем веку, что такие есть и
женщины мне встречались, которые тоже такие, типа, которые как-то настороженно относятся. Мужчины, пожалуйста, запомните главную истину. Пока вы думаете, есть те, кто делает просто молча, без всяких слов, без всяких претензий, без каких-либо отговорок, отмазок и всякой прочей истории. Если вам нравится или понравилась девушка, то все в ваших руках. Понимаете? Зачем устраивать какие-то драмы, какие-то непонятные ситуации, истории? Зачем вы тратите свое время и время этой девушки? Захотел, сделал. Все. Другого не бывает. Не усложняйте себе и не пудрите мозги нам. Так это ж и в обратку работает. А чё, нет, что ли? Ну, понравился тебе парень. Что-то ты там захотела с ним отношений. Подойди, познакомься, проявись. Добейся. Как они говорят, да? Что мужчина должен добиваться. Добейся, подойди, познакомься. Пригласи его в кафе, напои его кофе. Спроси нормально, как у него дела, там, не знаю, деталь на машину помоги купить ему, если у него вдруг там что в машине надо, не знаю, сайлентблоки можешь поменять, что-нибудь такое, да? Позаботься, в конце концов. Вот, и было бы норм, а что нет? Ну, а как они ж топят за равноправие многие. Ну вот, 50 на 50. И на этом все. Подписывайтесь на канал, жмите колокольчик, делитесь своим мнением в комментариях, и всем пока.